20 метров в секунду, что составляет 50-60 км в час. После 16 ожидаем усиления до 25 метров в секунду. Две спасательные группы аварийно-водолазной службы в данный момент выполнили уже на текущий момент 14 заявок по снятию деревьев. И сейчас усилился ливень. Одна группа перегруппировалась для того, чтобы обеспечить пропуск ливневых вод в акватории моря на выпусках. Сейчас самые опасные места – это упавшие деревья на линии электропередач, в которых с одной стороны размокла корневая система от ливня, а с другой стороны ветровая нагрузка 17-20 метров в секунду, а мы с вами знаем, что это 50-60 км в час. И это во всех районах города. Вы это все тоже помогаете устранять? Помогаем, устраняем и делаем все, что в наших силах, и более того. После устранения последствий стихии Управление зеленого строительства будет продолжать собирать обломанные мелкие ветки, и все то, что поснимали оборванные, разрушенные конструкции, будут собирать и вывозить установленным порядком. Это будет завтра по мере того, как устранятся все аварийные ситуации. Управляемая, контролируемая, весь личный состав нашей службы коммунальных предприятий работает в усиленном режиме.